Друзья, всем доброе утро! Сегодня я решила поехать на экскурсию. Через вот такую будочку я купила экскурсию. Будочка такая стоит на ЖД вокзале, буквально рядом с ЖД вокзалом. Вот он за мной. И я хочу поехать сейчас на гору Ахун. Это самая высокая гора в центре, вернее не в центре, а в Сочи, как мне сказали. Мне выписали вот такой вот чек. Экскурсия стоит 700 рублей с человека. Также туда входит дегустация вина и что-то еще, уже точно и не помню. Постараюсь вам показать, насколько это у меня получится. Тура называется «Девушка Афина дарит венок победителя Гераклу». Вот так это называется. Это вот такой Геракл. Чуть на Геракла не похож, да? Никто еще туда. Мы катаемся по городу, вот заехали на заправку, я купила себе бутылочку воды. И разговариваем с водителем, на самом деле очень приятный такой водитель-экскурсовод, Павел зовут, рассказывает интересные факты о городе. Вот, и пока что мы еще объезжаем исторические места интересные. Здесь, на самом деле, много чего интересного в городе. Возникло огромное желание еще раз уже погулять пешком по этим местам. Водитель был во Владивостоке, у него оттуда мама, и это очень прикольно, мы разговорились. Мы проезжали фуникулер, и я сделала такую ремарку, что думала раньше, что фуникулер есть только во Владе. Он как раз рассказал, что он там тоже был, и здесь 2 фуникулера целых есть в Сочи, так что, может быть, схожу, тоже попробую покататься, посмотрим. Мы приехали в Агурское ущелье. Здесь нужно было заплатить 100 рублей за вход, как бы доплата еще к экскурсии. И сейчас мы пойдем всей группой нашей небольшой по тропе в это ущелье, и там должен быть еще водопад. Обратите внимание, как я одета для посещения ущелья. Длинное белое платье кружевное. Хорошо, хоть каблуки не надела, а то хотела изначально, чтобы красивые фотки были. А вон там уже видна речка. Я спустилась уже к ущелью. Смотрите, какая тут скала. Кстати, плохо видно, по-моему, отсвечивает. Довольно высокая скала. И здесь прям вот речечка, можно сказать, ручеек. Там мостик впереди такой подвесной. И дальше водопад. Сейчас мы пройдем немножко вперед, и я там уже сниму, покажу ближе. Вот мы и дошли до Агурского водопада. Фоткаемся. Я уже пофоткалась, вот девушка фоткает. На самом деле приятное место. Очень красиво. Вода здесь обогащена сероводородом, поэтому специфический запах имеет. А так, вот все очень-очень приятная обстановка, красиво. Завели нас вот такое местечко. Здесь у нас будет дегустация вина. Тут уже что-то налито. Цоликаури. Цоликаури — это грузинский сорт винограда. Это единственный виноград, который нам удается привозить из самой Грузии. Виноград, из которого еще делают из этого винограда еще делают шампанское. Пробуем. По возрасту, почему я выделил, что оно молодое, вы знаете, Вкусно. вообще меня очень часто всегда задавали вопрос, многих интересовало, почему на Кавказе, а именно в Грузии на застольях редко пьют красное вино. Если быть точнее, даже при многих алкогольных напитках, при наличии многих алкогольных напитков пьют только белое. Знаете? Нет. Какое преимущество у белого вина? Знаете? Нет. Оно же по плотности, во-первых, легче, чем, допустим, красное. Оно пьется намного лучше. У нас традиция застолья очень суровая. Много тостов, если хороший тамада, выпить мало не получится. Знаете, сколько тостов будет озвучено, столько стаканов выйдет. То есть, садясь за стол, человек может выпивать от 3 до 5 литров вина. Понимаете? Вот по этой причине в таком количестве стараются все пить белое. Но, допустим, когда я говорю о том, что белое вино безопасно, вы не подумайте, что это полезно.
У меня тоже Здесь нам предложили попробовать мед. Ну, я, если честно, не хочу, я не люблю мед, поэтому не буду его пробовать. Мне понравилась винишка, но, опять же, покупать я все-таки не буду. Смотрите, красиво здесь все так оформлено, в национальном стиле. Кстати, ощущение, что я в Абхазии снова. Да, потому что кавказец нам все это рассказывал про вино. Ну, тут, конечно, тут их много в Сочи. Здесь же можно и купить, кстати, мед, и, естественно, вино, и чачу, и все дела. И сыр сулугуни, кстати. Вот это сыр, это не батоны. Прямо перед нами ресторан «Кавказский аул». Это именно кавказский ресторан, как ни странно. И здесь снимались кадры из «Бриллиантовой руки», а также фильм «Девушка, которая поет» с участием Аллы Пугачевой. Смотрите, котик. Котик лежит в цветочках. Красота, да и только. Мяу. Мы уже приехали на гору Большой Ахун, но здесь проходит облако мимо нас, поэтому пока не поднимаемся, чтобы все было хорошо видно, решили переждать, пока это облачко проплывет. Здесь нам предложили сходить в музей микро-миниатюр. Это разные совсем-совсем маленькие скульптурки на ушке иглы, на там подкованные блохи, да, как в рассказе Левши. Подкованные блохи, как в рассказе Лескова. Но я туда не пошла, не хочу идти. 150 рублей стоит билет. Это и то по скидке. Не знаю, мне не хочется. Я уже как-то была в таком подобном музее, поэтому ничего особенного. И вот мы сейчас ждем, пока пройдет это облачко, и снова выглянет на нас солнышко, и пойдем подниматься наверх. Мы поднимаемся на башню на горе Ахун. Вход на нее стоит 100 рублей. Это дополнительная прибавка к экскурсии. Башня находится на высоте 600 метров над уровнем моря. И с нее открывается вид в самые разные стороны на все районы Сочи. Вот мы и на высоте. Я не вижу, что снимаю. Здесь все еще не до конца прошел туман. И не очень хорошо видно, к сожалению. Но какие-то вещи, конечно, видно. Горы, лес. Я думаю, что на камере видно гораздо меньше, чем на самом деле. С каждой стороны виден какой-то из районов Сочи. Народу много здесь. Ольга! А вон оттуда снизу мы пришли. Ну что, друзья, закончилась экскурсия. Надеюсь, вам было интересно. В принципе, мне понравилось, но, если честно, вид с горы Ахун, ну, лично, как по мне, моих ожиданий не оправдал. Я ожидала прям чего-то вау-вау-вау, а там, по большому счету, видны были только горы, ну и с одной стороны море, а мне больше хотелось вида именно на город, здания, все дела. Ну, в целом все нормально, короче, все хорошо. Я уже сейчас нахожусь в Адлере, сейчас найду место без солнышка, вот. Сейчас буду продолжать дальше свою прогулку, и вам тоже советую погулять, чтобы все у вас было хорошо. Спасибо за то, что посмотрели. Подписывайтесь, ставьте лайки, и увидимся очень скоро в других видео.